Пачита, я ж вполне могу сдохнуть на какой-нибудь охоте на демона. Ну и меня, короче, тревожит, что оставлю тебя одного. Ты же с голодухи помрешь без меня. Ну или охотнику какому на глаза попадешься. Вроде как некоторые демоны могут вселяться в трупы людей. Если тоже так умеешь, Пачита, я хочу, чтобы ты забрал себе мое тело. Ну а ты свалишь из этого города, а потом заживешь обычной жизнью и встретишь самую нормальную смерть. Исполнишь за меня мою мечту.